Мы сегодня на выезде с Сергеем Анатольевичем. Старинный дом стоит. Сейчас мы будем угол поднимать, смотреть, есть ли монета. А здесь живые черви. Вы посмотрите, какая жирненькая гусеница. И у нее еще клык сзади. Ядовитая. Пить хочет. Сейчас мы ее водой польем. Немножечко засыхает гусеница. Хайджек взяли сейчас. Здесь уборка идет, между прочим, комбайны ходят. Давайте ее ополоснем немножко водой. Эту жирную прекрасную гусеницу. Она пить хочет, я чувствую. Так, дождик пошел. Давай мы тебя сполоснем. Опа, опа. О, она чистенькая стала, смотрите. И рисунок у нее глаз, как будто она большая змея. И шип. Шип такой. Прикольная гусеница. Пей давай, тебя поят. Водичкой. Дождь идет. Жара у нас. Мы остановились. Здесь посмотрели, пробежали железо. Немножко. И дом стоит, думаем, дай-ка его поднимем. Нашли тут пару железяк интересных. Ну туда дальше едем. Там две кузницы стояли. Мы сейчас их проверим. Гусеница, смотрите, она голову спрятала, а вот эти глаза у нее, как будто она большой змея. Но у нее шип здоровый. Не будем ее трогать. То еще ужалит. Все эти гусеницы здесь ядовитые. Опасно. Здесь улица шла. Деревня стоит. Дом. Пока Сережа сейчас там угол поднимает. А мы сейчас экскурсию вам проведем быстренько. Че, приноровил? Что ты его криво поставил? У тебя упадет. О, смотри-ка, поднимается дом-то. Ну, у тебя этот хайджек утонет. Блин, я думал же пятак взять. Что ты доску вон, Серег, бросил бы? Что там аж станет он? Что за уголок? Нам надо вот это бревно бы вытащить вообще. Монет не вижу я здесь. Нету. Давай следующее. Вот это. А, погоди-ка, я его вытащу, наверное. Подержи-ка камеру. Пошло. Подержи-ка камеру. Так. Что-то есть, но не знаю, что. Так. Ищи монеты. Поднимаем за уголки. Вроде этот ход здесь был. С этого третье бревно. Все, пропало все. Все пропало. Может, выше еще где? Убирай вообще это бревно. Хайджек-то освобождай. Подожди-ка, ладно, тоже нельзя считаться. Он ушел, знаешь, насколько может. Там монеты-то ниже. Бревна гигантские. Не будешь позвонить? Ну, сейчас, погоди. У меня, видишь, катушка большая, не могу. Ничего нету. Отпускай давай. Монет нету здесь. Ставим на место дом. А у тебя сейчас этот угол выпадет, Серега. А это поехала, он верхняя. Давай сбросим ее. Ну его. Ставим на место, как тут и было. Поставили, да. Тебя зажало клык, сейчас тебе не выдернуть. На клык ты положил. Фу! А выключи металлоискатель. Монет нету. Сейчас едем дальше. Ловить здесь нечего. Почему-то. Зажало у нас хайджек. Перекос какой-то идет, сейчас вообще все зажмет. Вообще, она все шевелится, конструкция. Давай, выпирай ее. Пока поднимает. Ну стой тогда. Стой тогда, да? Сейчас я что-нибудь сделаю. Хайджек. О, все, она села на бревна. На бревна подставили, а то зажало у нас. Все. Поехали-ка отсюда. Ничего тут нету. Едем мы там проверить два места. Блин, лопату точно. Давай. Выезжаем мы. Монету не нашли. Все покажем. Не то проверяли. Мы тут ходим, копаем.
Там деревня шла, а здесь хоздворы стояли. Поля перепахали. Мы ходим мелочевку, собираем. Полмешка уже набрали. Я не знаю, кто-то поднимать будет. Суховей. Кругом в поинте я тогда показывал вам. Сейчас мелочевку здесь соберем. Сходим туда, еще там еще одна деревня. На той стороне поля. И мы там хоздворы проверим. Здесь один, ну тут травы, конечно, нужна по весне. Тут есть железо в кустах. Ну, это весной. Сейчас мы по полю тут соберем и выезжаем. Вот так мы проводим досуг. Мы в самое пекло, друзья мои, приехали. Тут железо все усыпано здесь стояло. Кузница, наверное, скорее всего, потому что покрупнее что сюда сложиваем. Что помельче сюда. Все, мы сейчас сваливаем. Ну нафиг, жарко больно. А так ничего, суховей такие гуляют, тут ураганы. К нам не подходил почему-то. Сейчас мешок закинем. Поедем, ну его нафиг отсюда. На сегодня хватит. Ну что, заедем куда-нибудь? Мы вот там сейчас проверим одно место. И все. Какие мы выводы делаем? В такую жару на дело ездить нельзя. Пойдемте покажу, что нашли. Ацтеки древние. Только сломали мы эту штуку. Пойдемте, сейчас борт открою. Фарфоровая вещица, украшение. Но Сережа по ней лопатой тюкнул, как обычно. Первая стоящая находка древних ацтеков. Вот такой был амулет на висюльке. Ой, не так. Вот так. Из фарфора сделан. И Сережа его умудрился сломать лопатой. Конечно, склеить можно, отреставрировать. Но все же. Китайская керамика. Это что, это древние славяне, солнцеворот, оберег. У кого этот оберег, тот клады все находит. Все. Так он сломался. В машине всегда. Всегда в машине надо повесить и все. Все, выезжаем. Мы сейчас еще одно место там проедем, глянем, но копать, наверное, я не буду, я умер. Нафиг. Ешь огурчик. Жарко. Огурчики Сережа ест. Я бы арбуз. У меня дома арбуз, я сейчас приеду. Наверное. Что мы наброкопали? Ну, 5, не знаю, килограмм 100, наверное, дернули. Здесь хорошо, ну не 100, наверное, 70, да? Фиг знает сколько. Ну что, это А мы мелочевку тут попули. Хотели, как обычно, объехать много, и как не получилось, жарко. Серега меня зовет утром в 4 утра. Я говорю, в 4 утра только спать ложусь. В 5 роса большая. Вот, вот если здесь по полям ходить, а если туда полезешь, то весь сырой бош. Опыта нету у парня такого, он предлагает всякие глупости. Мы-то люди уже бывалые, знаем, что с утра копать только в гидроскафандре и все. А так, я не знаю, в болотниках по такой росе. Я предлагаю, если шурфидок, где травы нету, вот как Все, поехали мы. Выбираемся, по крайней мере, отсюда. Вот здесь по картам, по старым, по генштабу. Вон там деревня идет. Где дома видно? Видно, наверное, вон там стоят. А здесь хоздворы стояли. Ну тут ходить, конечно, я не знаю. Дальше яму мы нашли. Ты что, здесь хочешь походить? Я пойду по полю. Визуально. Здесь кто-то уже копал. Нашел барану. Но не выкопал до конца. Тройной декаленчик пили. Я сейчас нашел болты. И вот еще похож. Что ты его найди хоть, Дева? Что ты его так наугад, что ли? Ну, смотри. А я сейчас прошелся, поэтому болты тут валяются. Здесь еще вот хоздвор где-то стоял, вот в этом месте. Я говорю, как бетон тут, бесполезно. Пошли по полю, пройдемся лучше. И две железяки визуально. Копать мне уже неохота, а по полям пройдусь. Вот там в конце деревни, когда ходили, вот с той стороны, если заезжаешь, там тоже монеты собирали по полю, не знаю откуда они. Ну жарко, ну нафиг, мы сегодня с разведкой больше катаемся. Можем походить, когда жара спадет. Неделю нам у нас жара обещают.
Ладно, сейчас мы здесь пробежимся, да и едем дальше. Ветерка даже нету. У нас жара, я баландерскую рубаху надел. Как-то она из хлопка, нормально. Едем, смотрите, что тут. Хо-хо-хо. Я чуть не наскочил колесом. Сейчас мы это все спилим. К ядрене фене. Вот эту штуку. По плитам отскочил. Говорю, Серега, ты смотри. Кто-то шпиона сделал. Сейчас болгарку достанем. Все выпилим. По бырику. И едем дальше на дело. У нас перепахана деревня впереди. Где-то я очки еще, Серега, брал. Так, очки. Очки-то у нас сломаны с тобой. Этим диском мы вот... Вообще хороший диск. Я уже столько перепилил. И он не кончается все. Мы с тобой столько дисков возим. Так, что давай с этой стороны. Сейчас отхерачим. Сначала вот эту, наверное, да? Блин. Аккумулятор заканчивается. Второй надо вставать. Все, погоди. Все. Ничего не мешается. Эти не мешаются. Нормально. Там еще где-то было. Так, я не знаю. Это вот я по пути сейчас заметил. Оставим это. Эти оставим. Что они? Хотя вот это тоже бы можно выпилить, да? Или что? Все, едем дальше. У нас жара. Жара, и там поле перепаханное. Поедем, мы по нему походим. В общем, путешествуем целый день. Все, погнали. Все оборудование у нас, как обычно, с собой. Все с собой. Так, у нас есть второй аккумулятор. Этот у нас давно работает, а этот полный, что нам хватит. Все, едем. Приехали мы на старую деревню. Частично она распахана. Ну, части дворов вот здесь немножко зацеплены. А сами деревня шла вдоль трака. Здесь Екатеринский тракт идет. И вот мы сейчас здесь походим. По тому полю, может, переедем, походим, посмотрим, что здесь осталось. Я здесь копал в свое время, монеты у нас попадались. Екатерининские даже. Может, ну, видите, сейчас не глубоко, с Пашкой сейчас боронами боронят. Глубоко не зацепляют и не выковыривают нифига. Все сливки уже сняты. Может, что-нибудь зацепим? Покажу все, погнали. Сразу же сверху валяются петли. Часть домов в куче. И вот дома шли вдоль. Мы сейчас здесь вот подходим по этим местам, не спеша. Перейдем потом на то поле. После этой спашки мы здесь первые. Никто не ходил. Горшочечки, как обычно. Медь. От сундучков петельки всякие медные. С гвоздиками. Звучат хорошо. Иди давай сюда, буду показывать, как монеты звучат. Сережа там кучу домовую обследует. Будем не спеша ходить. Ну, в свое время здесь хорошо попадалось, конечно. Но потом все меньше. Здесь вот они спахали тоже. Здесь вот подвалы все стоят. Вот дом стоял, вот дом стоял. Вот там дом стоял. Самый богатый дом пониже был. Сейчас мы до него спустимся. День сегодня жаркий. У нас жара стоит. Ночью 2 градуса плюса. Днем 32 градуса плюса. Вообще погода феноменальная, августовская. Первое серебро у меня, друзья мои. Сережка серебряная. Вот это да. Только вышел и серебро сразу. Она изогнута, правда. Но серебряная. Как у цыган. Серебром. Вот это да. Смотрю, печати где. Нету печати. Но я таки находил сережки, они здесь. Кольцо еще. Вот на этом, на ушке должно быть. Которое вот здесь в ухо вставляется, на нем проба идет. КамАЗы что-то ездят. А, Сережа? КамАЗист заинтересовался нашей машиной. Рассматривать, как что они тут стали.
А может нет. Зад сдает. Камазист. Где он? Тут где-то. Маневрирует. Наверное, разворачиваться, Сережа говорит. Ладно, ищем дальше. Первое серебро есть. Нашел я 5 копеек. На ванквише они в 19 звучат. Все, убирай. Так, где наш сфинкс? Это я закопал ему Сережа, чтобы он сигнал посмотрел. 55-й год. Выдернули из земли. Замечательно. Ищем дальше. Крест у меня выпал. Показываю, как на ванквише. 5 у меня также он звучал, между прочим. Женский. Смотри, его маленький. Что, штурвальчик или каких-нибудь? Штурвал, да. Северные народы. С ушком. С охране. Какой он, дюралевый? Я не знаю. Какое-то тут бронзовое литье. Маленький. Прикольно. Это женские. Мужики большие кресты носили. Женщины маленькие. Есть находки, смотри, не все выбили. В 5 звучит, он обычно 11 был. Тут 5 почему-то. Берем. Забыл вам рассказать маленькую хитрость. Когда-то у меня был металлоискатель Garrett AT Pro. Я в Техасе покупал на eBay. И вот в мануале к данному металлоискателю, сейчас у меня его нету. Сейчас у нас Equinox 800 и ванквиш 540. Но там было в инструкции на английском языке четко черным по белому написано: если вы ходите по пашне, то металлоискатель должен идти вот по бороздам, по этим. Не вот так, видите, вот борозды наделаны, не против них, а именно почему-то вот вы должны вдоль борозд идти вот так. Тогда он лучше ловит. Прямо написано в инструкции по эксплуатации металлоискателя. В русских инструкциях я такого совета не находил. Так что, если будете в полях, старайтесь ходить по волнам. Вот так, чтобы шел металлоискатель. Но не против гребня. Железяки берем. Потихонечку обследуем все. Включиться. Ну-ка, покажи, какой у тебя сигнал. 19-22. 19-22 я сигнал нашел. Походу монета. У меня переливается, нечеткий. Может и фальшивка. Но, скорее всего, серебро. Ну, бля, тут такой же. О, да у тебя тоже. Кладуху распаханную, Серега, нашли. Так, зрителям поверну камеру. Сфинкс пошел в дело. Сфинкс у меня. Вещь. Функция магнетик. Ха-ха, серебро. Сережка серебряная. У тебя вторая запчасть. Смотри, украшение. С камнем, с брюликом еще. Угу. Хо-хо-хо, ребята, серебро. А, это у Сережи, я думал. У меня. Нет у тебя? Проверь. Сейчас покажу. Подвесочку нашел, ребята, серебряную. Смотрите, от нее дырочка осталась. Рубин. Рубиновые бусы. Как Ляпис Трубецкой пел. Вещь. Второе серебро у меня сегодня. Нифига себе. Нечем помыть, я бы помыл, показал вам тонкую работу, видите? Брюлики на солнце играют. Это мелкое. Сережа там тоже что-то мучается. Ищем дальше. У Сережи пока неудачи. Не может с прибором совладать. А у меня, хоп, сверху прямо лежит. Лежит. Красавица. Троечок. 53-й год. Нормально. 53-й год. Пекло у нас. Даже ветра что-то нету. Здесь дома все стояли. Ну, по усадьбам ходим. Дома там вот в траве стояли. Их не распахали.
Очередная находочка из недр земли. Опачка. Пуговка гирька. Ранние славяне. Медное литье. Вот такие пуговицы раньше гирьки были. Большие, мелкие. Деревня старая. 17 век. Сергей там где-то в кустах копается. Ветра нету. Красотень. У меня монета, судя по звуку, медно-никелевый сплав. Советуем. Десятик, наверное, рамочник, да? Точно. 55-й год, смотрите, я говорю, все что-то 50-й год у меня выпадает. Но здесь были и серебро, и екатерининские деньги здесь раньше попадали. Но это давно было. История об этом умалчивает. Сережа пока ничего не нашел, но найдет обязательно. Там дом последний разваленный остался. Сейчас покажу. Прибавлю вам немножко. С той стороны тоже поля. Видите, дом разваленный. Там поля. Вверху, там на горе конюшня стояла. Не знаю, может дойдем нынче, если силы останутся. Но я по монетам приехал, не пожалею сегодня. Вот и опять монета. Звучат они в 9, низко. Все эти монетосы, опять десятик походу. Так, год увидим сегодня мы с вами. Или нет? Блин. Не вижу я. Что там вы видите? 35 или 55. Сережа хаотично ходит. А я туда-сюда вычесываю поле. До конца тут что, за час можно его за 2 вычесать, не спеша. Я знаю, не любитель бегать. Я любитель мусорок и неспешного поиска. Ищем дальше. Хожу по полю туда-сюда. Горшочки везде раскиданы. Опанька. Еще крест. Это уже мужской. Тоже штурвальчик, северные народы. 2 уса сверху немножко обломаны. Ну, не увидели, здесь тракторами гоняли всю жизнь их. Вот такая нудная работа, это по полям чесать. Даже если деревня была туда-сюда. Просто вычесываешь, все равно находки будут. Даже вот туда подальше уйти. Все равно там садили, где-то кольца будут попадаться. Времени оттягивать, мама, не горюй. Лучше на мусорку зайти и крутиться. Здесь мусор есть, но мало. Сигналы вылавливаешь. Давно я так не искал. Но тоже место имеет быть по полям ходить. 5-6. Сигнальчик, интересно. А, неинтересно. Конина, шляпа. Вот такие клепочки попадаются от сумок. Вот эта клепка была богатая. Здесь камень стоял. Но камень сейчас потерялся. Это от богатой сумочки. Вот это от бедной. Еще рисунки здесь бывают. Кожу заклепывали. Углы на сумках. Интересно. Ветерок появился. Чуть-чуть стало попрохладней. Но пекло. Ого-го. Опанька. Обручалочка. Мужская. Колечко. Кто-то потерял давным-давно. Сережа куда делся? Где-то в кустах лазит. У меня еще монета выскочила. Все советики здесь. Сережа куда-то пропал. Непонятно. 3 копейки, походу. А не 20. 20, а год какой? 48, что ли? 20 копеек. 40 какого-то года не вижу я. Так, сторона к машине пробираться. Консервы есть перекусить. На жарко. Все выдохся. Выматывают эти поля. Хождение. Бродишь по ним. Все, и силы все на жаре иссякают. И энтузиазм вместе с ним тоже пропадает. Искать эти монеты. Хотя монеты здесь есть.
Но ничего интересного. И, ну, крестики нормально. Ну, все есть. Полный жанр. Кольца, кресты, монеты, украшения, серебро. Все есть. Прямо сверху лежит посуда. Любителям бутылочек. Пробка должна быть. Возьмем. Иду по окраине. Балка алюминиевая. А нет. Мыльница, походу. Сюжетом. Это у нас голубь. О, такой интересная мыльница. Цветмеч заберем. Здесь линии чистят, которые лесные по лесу идут. Дров валяться, мама, не горюй. И береза какая только не лежит. Можно все это испилить. И все. Машины ездят. Видят он под линией. Мы ехали когда столько тут и далеко мне вывозить, я бы баню нарезал. Надо дома далеко тащить. Хотя можно вот там где-нибудь в конце. Сережа в лесу ходит. Все, я накопался до этой жары. Ну и он нафиг. Пойдемте, вам еще покажу. Почистили. С тележкой, с квадроциклом приехать. Напилить. А, конечно, воровское это все. Это купить дробилку. Я видел в интернете. Такие мощные дробилки продаются. Это все можно измолоть в щепу. Они по канавам распихали. Здесь. Все, идем к машине. Сережу нашел, на другое поле перешел. Я к нему подъехал. Че, у меня нормально сегодня? Это буквально за часа полтора, наверное, за два. На выбитом поле, как считается. Жара, конечно, но его нафиг. 2 серебра у меня сегодня с украшением. Рубин не отпал. Заклепка одна, украшение отпало. Жаль. Кольцо. Ну, полный набор этого. Империи не хватает разве что. Все. Ладно, за сим спешим откланяться. Здесь где-то вот вверху конюшня стояла. Сейчас карты гляну. Последний дом. Между прочим, это деда у Сережи, вот, который ходит. Он за его дом, оказывается. Разобрали. Не успел он вывести его. А говорит, да пофигу. Вот это егошнего деда дом. И вот он здесь тут все места знает. Говорит, конюшня где-то сверху. У него мать рассказывала. Было. Но мы искать не будем, но его нафиг в пекло. Душу отвели, вообще классно. Съездили. Чутенько. Лайки, комментарии. Всем пока, удачи. Вам выбираться отсюда.